Я у тебя хотел спросить такой простой вопрос. Скажи, пожалуйста, вот на Украине война идет, да? Как ты думаешь, как по твоему мнению, по твоей соображалке, когда, где и из-за чего она началась? Началась она 20 февраля в 2014 году, когда этот дал указ нападать на территорию Украины. Почему? Потому что заранее в декабре месяце Министерство обороны заказало на российских тендерах медальки за возвращение Крыма. То есть, когда именно подготовили вот эту спецоперацию по аннексии Крыма, я не могу сказать. Возможно, это 13-й год, возможно, 10-й, возможно, в 90-х годах. Но когда Россия проявила акт агрессии, это 20 февраля, 14 год. Кто у... на банковской на вашей этой площади, на Майдане, из, из разного вида оружия, из автоматического. Война началась там. Ванька, мы закончили тему начала Российской войны? Ты мне так и не ответил. Ты без... Я тебе ответил. Давай, давай я лучше прочту постановление Верховной Рады Украины. Вот. Давай. Чтобы тебе ссылаться хотя бы на какой-то документ. По... Постанова Российской... Постанова Верховної Ради про відсіч російської збройної агресії. Заява Верховної Ради України про відсіч збройної агресії Російської та подолання її наслідків. Підтверджуючи постанову Верховної Ради України від 27 січня 2015 року номер документу 129, 8 якою Російську Федерацію визнана Державою агресором, Верховна Рада України констатує таке. Збройна агресія Російської Федерації проти України розпочалася 20 лютого, 2014 февраля, року, коли були зафіксовані перші випадки порушення збройними силами Російської Федерації в супереч міжнародно-правовим зобов'язанням Російської Федерації, порядку перетину державного кордону України з району Керченської протоки та використання нею. Своїх військових формувань, дислокованих у Криму відповідно до угоди між Україною та Російською Федерацією про статус та умови перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України від 28 травня 1997 року. Я тебе відветив по поводу начала російської агресії, а тепер, якщо у тебе питання, можеш задавати, якщо ти хочеш спрямотину на іншу тему, предлагай іншу тему. Верховная Рада Крыма в 2014 году это орган государственной власти. Чей? В начале, в марте месяца 2014 года, это чей орган государственной власти? Крыма. А, к Украине он никакого отношения не имеет, да? Не, ну Крым это неотъемлемая часть Украины. А так как Крым имел свои дополнительные полномочия автономии, там была Верховная Рада. Крымская автономия. Да, да. Слушай, значит, Верховная Рада автоном Республики Крым на 17 марта 2014 года является государственным органом Украины или нет? нет. Да или нет? Скажи, нет, просто. Не, нет, нет. Нет, не является, понял. Mm -hmm. То есть Верховная Рада Республики Крым в марте месяце она уже не является. Так? Российская аннексия Крымского полуострова, а аннексия это смещение... Властей в Крыму началась 20 февраля. Начиная с 20 февраля, все власти, которые находились в Крыму, были подконтрольны вооруженным россиянам во главе с Гиркиным, которые стягивали депутатов, чтобы они проголосовали за проведение референдума. О чем сам Гирки не заявил? Я не про референдум. Я тебе, про Я тебе ответил, что нет. Слушай меня сюда внимательно. Ну я понял, понял. То есть э, Крым уже э, значит, в марте месяце 2014 года он не считается украинским, так? Крым является частью Украины. И эта территория находится с 20 февраля 2014 года под российской оккупацией. В последствии оккупации также были, была смещена местная власть, куда поставили Аксенова. Подожди, я тебе сейчас... Председатель Верховной Рады Константинов. Это кто? Я не знаю, кто это. Не знаешь? А кто был председателем Верховной Рады 17 марта, вернее, э, 10 января 2014 года? Не знаю, поищи, прочти мне. Ну, понял. Знаешь. Теперь я тебе читаю тогда. Слушай внимательно. А зачем Верховная... ты мне читаешь постановление, которое не имеет юридической силы? А -а. -а. Тогда мне объясни... Я еще раз я повторюсь. 20... 20 февраля Россия аннексировала Крым. Все постановления временно оккупационной власти после 20 февраля в Крыму не имели никакой юридической силы. Как бы ты ни пытался сейчас вилять, прыгать и так далее. У тебя не получится. А... Ты там, где ты учился, я преподавал. Ты юри... юрисдикцию не знаешь. Ты не знаешь, когда какие события происходили? Да ты что, а теперь тогда подскажи, пожалуйста, простой вопрос. Вот у э, э, Турчинов его назначили исполняющим обязанности президента. На каком основании? На основании постановления. Если Верхов... ты где где, где ты там учился? Ну На основании мне. постановления Верховной Рады Украины. А как... Имела Верховная Рада такое? -то? Как высший орган в Украине в парламентско-президентской конституции. Имела Верховная да, Рада. Да, да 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 имела. А чем это обусловлено? В конституции. Полномочия Статья. полномочия Верховной Рады Украины. Конституция парламентско-президентская. Статья. Статья, Статья. Что, что я тебе скажу? Там в принципе В этом в постановленні написано. Чайці скажу. Ну, не надо, ну давай постановлення. Давай, давай. Причай. По якій статті Конституції України був назначений Турчинов у 2014 році виконувачем обов'язків Президента України. Че, я це скажу. Так ти ж маєш знати. Ти же добре знають. 112 стаття. Подожди. 112 стаття Конституції України. И там в постановлении, в принципе, написано. Сейчас мы откроем постанова. ВР. Постанова. ВР. Про. Призначение. Турчинова. Это... 23 февраля Бо постановлення Верховної Ради України про покладання на голову Верховної Ради України виконання обов'язків президента України згідно зі статтею 112 Конституції України. Враховуючи, що президент України Янукович самоусунувся від виконання Конституційних повноважень, Верховна Рада України постановляє покласти на голову Верховної Ради України Турчинова Олександра Валентиновича виконання ним обов'язків президента України згідно зі статтею 112 Конституції України. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття. Постанова від 23 лютого 2014 року номер документу 764-7. Что, ну я тебе только что прочитал на основании какой статьи? Тебе нужно погулять, открыть риа новости, чтобы они сказали какую-то пропаганду, чтобы ты ссылался на какую-то пропаганду. Ты мне должен сказать. Ты я тебе знаешь, ничего не ты должен, учу. я тебя учил. преподавал там, где я учился. Я тебя спросил. Ты начинаешь читать, листать, и несешь какую-то. Я как учитель ссылаюсь на документы. Вот сейчас идет урок. Я как учитель, у меня здесь много книг находится. А ты как студент должен все записывать. Вот я тебе и учу. Вот я, я тебе звук выключу пока. Я тебе сейчас вопросы задам, ты потом ответишь. Вот, скажи мне, пожалуйста, учитель. Э -э, Турчин его назначили. Вот написано. Согласно 112 Конституции в редакции 8-12-2004 года. Да? Согласны. Но на тот момент не согласно редакции 2004 года, ее никто Конституции 2004 года не возвращал. Но это ладно, даже не в этом дело. Турчинова назначают 23 числа, да? А президент, хотя он мне он мне не нравится, он, я имею в виду этого, как его, уже даже фамилию его забыл, Януковича. Вот он мне не нравится, он не хороший, вот. Вопроса нет. У меня крайне отрицательное отношение. Но он 23 числа еще находится на территории Украины. На каком основании его назначат? Он находится на территории... Президент действующий, законно избранный, находится на территории. А в этот же день, когда он находится на территории Украины, вместо него вдруг назначают какого-то исполняющего обязанности. Причем пишут какую-то 112-ю статью, что-то там усунулся. Кто это? Откуда? Как? Что усунулся? Это, это о чем говорит? Ты включил, включил звук. Закон Украины про відновлення діи окремих положений Конституции Украины. Это там, где ты соврал только что, что Конституции назад не вернули. Ее вернули 21 февраля. Стаття перша. Відновити дію окремих положень Конституції України з такими змінами, внесеними законом України від 8 грудня 2004 року, номер 2222-4, від 1 лютого 2011 року, номер 2952 6 від 19 вересня 2014 року, номер 586 7 Поэтому не займайся в ренію. А А лі президент? тогда Украины в Украине или не находился в постановлении Верховной Рады Украины, об этом не идется. Он человек, который отказался выполнять свои полномочия, он не выходил, он не выходил на связь ни с парламентом, он не выходил на связь ни с окружением, он кинул Украину и после этого мы еще и увидели, что он действительно это сделал. При том, что Президент Российской Федерации Путин четко заявил, что в этот период уже спецслужбы Российской Федерации вывозили президента Украины на Россию. Поэтому, ну, манипуляция, которая не получилась. Дальше задавай вопросики, будем тебя учить. Открываем 108 статью к вашей Конституции. А на нее ссылалась Верховная Рада Украины? Нет, она не ссылалась. Она не могла на нее ссылаться, потому что это единственная статья, 100%. которая 100%. оговаривает досрочное прекращение обязанностей здравствующего президента, 100%. на который она не ссылалась. А что, его кто-то устранил? Нет, да. Его отстранили от власти, не устранил. Его отстранили от власти, назначили исполняющего обязанности. Непонятно? Его не отстраняли от власти. Открывай 108. Я открыл, но же его не... никто не отстранял Януковича. Как это не отстранял? Ну пока найди мне постановление Верховной Рады Украины об устранении Януковича от выполнения его конституционных обязательств. Ну, вы неужели вот такие? Не, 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 найди. Ну зачем ты ссылаешься на статью? Зачем ты на нее ссылаешься, если, во-первых, ты не знаешь, что происходило в 2014 году? Я это уже увидел, знания отсутствует. А во-вторых, нету постановления. Где есть постановление Верховной Рады Украины? На каком основании назначают исполнять обязанности президента, если действующего президента никто не отстранил? Ну, нельзя же быть до такой степени... Открой 112-ю статью Конституции Украины, там четко написано, когда можно назначить ИО. Какой-то там профсоюз, я не знаю, или какая-то еще... Еще раз я говорю, открой 112-ю статью Конституции Украины, там четко все написано. Согласно какой статьи, какого пункта можно назначить ИО? Просто 112-ю статью открой и посмотри. Я только что объяснил. А если ты будешь я... меня все время перебивать. Смотри, когда идет урок, ученик должен слушать. Ты мне задал вопрос. Я тебе начал отвечать, и ты начал перебивать. Как делаешь ты сейчас снова? Я выключил тебе звук, я не слышу. Привет. Здравствуйте. Откуда будешь? Город Калининград, Западная Россия. Понять, о чем общаетесь? Ну, еще обычных людей, не заряженных, не поплаченных, с которыми можно хорошо душевно пообщаться. На ну, какие темы общаетесь? Ну, вот вы, место жительства, где жили, как детство проходило. Жил на России, Белогородская область, Валуйки. Живу в Украине, Краматорск, Донецкая область. Донецкая область что? Краматорск, Донецкая область. Живу в Украине, в Донецкой области. А -а -а. Западная Россия, город Калининград. Ну, я это я услышал. Угу. Ну, какие у вас есть вопросы, задавайте. Ну, вот мне интересно, там, допустим, там, где я когда-то жил, ну, не я жил, родители жили, город Вознесенск, как там сейчас? Без понятия. Никогда там не было и не живу там и не жил там. Не знаю, это, да. а, Николаев. Николаев. В Николаеве что новенькое? А что в Николаеве у нас новенькое? А, слушайте, провели новую инфраструктуру по подаче воды в город. Так как Россия разрушила под, Хер, под Херсоном инфраструктуру в 2022 году. Город Николаев остался полностью без питьевой воды. И вот строили ну, приблизительно три года. В конце сентября начали процесс подачи и на конец октября полностью а уже подали. Можно вас спросить, а чем снабжается город Николаев водой? В смысле, чем снабжается? Турбины, трубы стоят новые, обновленная ну, откуда, инфраструктура. Оттуда, откуда питьевую воду берет город Николаев? Сейчас провели с... Слушайте, если не ошибаюсь, с Днепра они пустили с турбинами, с фильтрами. А до этого до 22 года. Через город Херсон все все, все поставлялось в Николаев. Mm -hmm. Была одна общая инфраструктура. У нас mm -hmm. была инфраструктура Херсона-Николаев и аналогичная инфраструктура была Славянск, Северский, Донецк, Донбасс. Я это шла в Донецк, mm -hmm. Горловку, mm -hmm. Макеевку, Мариуполь, mm -hmm. и mm -hmm. в да, Краматорск. Да, да, я понимаю. Ну, это, наверное, это, когда это случилось, наверное, это после... А, нет, подождите. Под... Река Восточный Буг. Если не ошибаюсь, с Восточного Буга идет вода в николаева О! Да, я хотел бы услышать. Да, с Восточного хотел... Буга. А раньше с под Херсона нам вода поступала. Ну, не нам, а жителям э -э -э Николаева. Николаева, да? Ну, уж Донецк. Нет, я в Краматорске проживаю. У нас со Славянского а, вода шла. Донецкая область? Да. да. Угу. То есть это э, давайте, напомните мне, кто в Донецкую область перекрыл подачу воды? Сперва Россия по указу Путина 12, 11 октября 2022 году начала наносить удары по критической инфраструктуре. А далее, когда начались да. бои под Авдеевкой, российские войска заходили в тел украинских войск. Те самые ага полностью все трубы, и через трубы пробираясь в тыл украинских войск. Поэтому ага. на вопрос, кто Российская Федерация? Все-таки Украина отрезала. Нет, я же ответил, Российская Федерация. А, Российская, да. Вода и в, в города Донецк и поступала... В Крым, в, Крым. в Крым тоже Российская Федерация отрезала, да? Вода в Донецк поступала до 27 ноября нет, 2022 я спрашиваю по Крыму. Там, в Крым, наверное, все-таки тоже Российская Мы, мы, зак мы закончили тему нет? Донецка, я правильно понимаю? Договорите, договорите. Я без... нет, Я не, задаю проблем. вопрос. Вы услышали, кто перекрыл воду без в Донецк? проблем, я подожду. Я да вопрос задал. Вы услышали, когда воду перекрыли и кто перекрыл в Донецк? Видимо, Россия, да? Правильно, полностью с вами согласен. Да, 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 да. да. Угу. А теперь следующий вопрос. Угу. Да, да, там по Крыму вы хотели. Задавайте вопрос по поводу Крыма я не задаю. Ну, вы задавали вопрос что-то там по поводу крема. Воду кто Я перетел? не задавал, вы сейчас не, не хотели, не, не, захотели. А я же не ответил еще на предыдущий вопрос, а вы сразу на следующую тему тему. Отвечаете, передали. отвечаете. По поводу крема. Глава оккупационной власти Аксенов 15 марта в 2015 году обратился к украинским властям и заявил, что украинская электроэнергия и вода из Украины в Крым ему не нужна. Он получит Аху. ее безоплатно с Российской Федерации, после чего Украина прекратила подачу воды и электроэнергии в Крым, так как да. оккупационная власть отказалась Молодцы. платить за это. Вот э интересно, тебе кто-то верит, а? А давай я найду. Слушай, это ж не про... Каким ты российским да ресурсам, мне ресурсам не, доверяешь? Мне не интересно, что ты на... Мне интересно, тебе кто-то верит. Давай я сейчас открою российские ресурсы. Тебе... И прочту тебе заявление Аксенова за 2015 год, где он отказывается принимать воду и платить за эту воду. Это же просто. Проверим, давай по факту, папочка. По факту. По факту. Боже, буду говорить, я забалтать. Отказался. Тебе кто-то верит? Вот, сейчас я тебе российские ресурсы открою. открою? До от куда ты убиваешь? Сейчас ресурсы российские откроем. прочтем. Да, кино... Аксенова отказался Теперь... от воды с... Су... 2015 год. Слушай, Интернет все да. помнит. Давай, давай, не стой. стой. Так. 7 декабря 2015 год. Глава Крыма Сергей Аксенов заявил, что полуостров не собирается сотрудничать с Украиной в вопросах энергоснабжения и водопостачания даже при условиях подачи энергии. Ранее президент Украины пообещал восстановить подачу электроэнергии после того, как в Херсонской области была повреждена инфраструктура. Эту информацию вы можете найти от 7 декабря 2015 года на РБК, РИА Новости и ТАСС. Она в открытом доступе. Нужно лишь было поинтересоваться за 10 лет, почему глава Аксенов временно оккупированного Крыма отказался принимать поставки воды и электроэнергии. И все, и вопросы бы отпали. Можно спросить? Да, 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 вы же все время а каким спрашиваете. образом он отказался? Отказался платить за поставки воды и электроэнергии. О, воды. Воды и электроэнергии. Он оказался, когда я перестала она поступать или как? Нет, она продолжала поступать до 2015 -го а, года. да, продолжала поступать. Да. Угу. До декабря месяца 2015 -го года вода и электроэнергия поступала с перебоями. Угу, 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 угу. Ты сам себе веришь? Информация доступна также на российских государственных ресурсах с прямым заявлением главы временно оккупированного Крыма. Мне не нужно самому себе же верить. Я могу найти подтвержденную информацию, которую я только что прочел. Что там? Любая. Просто любую официальную информацию. А ну, давай официальную информацию назови. Я не подготовлен для а, этого. А для ты? Так этого... смотри подготовленным и иметь возможность парировать нужно знать информацию а на данный момент я парирую информацию с российских источников целенаправленно не использую украинские источники чтобы тебя не затронуть но ты без э, познаний знаний вообще без любой другой информации пытаешься меня обвинить во вране так не получится поэтому так происходило заходишь на РИА новости ТАСС, РБК, Интерфакс, любой другой российский ресурс, и читаешь заявление Аксенова от 7 декабря 2015 года, где он отказывается от водоснабжения и энергоснабжения в Крым. Почему? В каком году? А, а какого числа перекрыли водоснабжение? 11 декабря 2015 документ, года. Документ, пожалуйста. Что-что? Документ, пожалуйста. Документ чего? Когда было перекрыто водоснабжение. Какой документ? То есть, сейчас предоставил документ, когда Аксенов отказался? Это не документ. А не подарок, это ну, полит... Предоставил документ, Поли... когда переправили. Полит... Политически... А я уверен. Еще раз. Аксенов, как глава оккупационной власти, не может издать указ о прекращении поставок воды, так как у него нету таких полномочий. Он, как глава оккупационной власти, отказался от поставок. И Украина, в свою очередь, отказалась дальше поставлять, так как Российская Федерация не платила за поставки воды и электроэнергии, а должна это делать, так как она является временным актом на территории Крымского полуострова. Все понятно, ты будешь говорить, я не буду говорить. Я закончил, можешь говорить. Хорошо, когда перекрыто было водоснабжение? 11 декабря 2015 год. Какого? 11 декабря в 2015 году. Документ, пожалуйста. Не документ, указ, постановление. Документ. Постановление о временном прекращении водоснабжения в Крым. А по факту. Тебе прочисти его? Да. Давай, вопросов нету. Да. Постанова про зупинення поставок води на територію Кримського півострову. Найди документи і дай мені посилання на офіційні ресурси. Да. Хоча, в принципі, документи читати – це безполезно. В этом не разбираются. Но я прочту тебе, вопросов нету. Да прочту, не За 11 лет не, да? уз, не узнав, что Аксенов отказался э, платить за воду и сейчас утверждая, что это вранье, ну это. Да, я больше чем уверен, на 250%. В чем именно? А, понимаешь, у меня сейчас нет второго бюджета, я бы сейчас наверняка нашел, бы, чтобы это было раньше. Так садись. Вот садись отображаем. за компьютер, это ж не проблема. Садись, ты же дома сидишь, иди. Ну он не заряжен, что здесь сделать? Кто? Компьютер не заряжен, его не нужно заряжать, его нужно в электричество воткнуть. Да ладно. Да прикинь. Технология развивается. Да. Оказывается, на ноутбук не надо заряжать, да? Поставь его в розеточку и включи. Если я сейчас вот отсюда вот отойду. У меня просто выключить телефон. Isso... <laughs> Понятно. Так, ладно. Так, так, так. Знаешь, <�с reviewing> я тебе хочу сказать. Вот одну вещь. Напоследок. Какой последок последовательно. Постановлення Верховної Ради України про рекомендації парламентських слухань на тему стратегії стратегії реінтеграції в Україну тимчасово окупованої території Атономної Республіки Крим та міста Севастополь. Проблемні питання, шляхи, методи та способи. Номер документу 44. Открываешь этот документ, пост э постановление Верховной Рады Украины, номер документа 44, и смотришь, где Верховная Рада Украины прямиком обращается к Верховной Раде Крымского полуострова и заявляет о временном прекращении поставок воды. Это можно было бы найти еще 10 лет назад, чтобы узнать правду. Вот ты меня перебил, а я тебя не слушал. Поэтому я сейчас буду Надеюсь, что ты меня не перебьешь. Я обожаю украинский народ. Нужно интересоваться информацией. Читать официальные документы и читать заявления, о, которые заявляют о, прекращении о... о... отказе платить за поставки электроэнергии и водоснабжения. И вот как только ты начнешь этим интересоваться, ты будешь хотя бы что-то понимать. А так как ты этим не интересовался, понятное дело, что ты на меня обиделся, потому что я тебе прочитал правду. Так бывает. Люблю украинцев тебя. 差不多